думаю, что вообще, когда мы узнаем наши безвозвратные потери, у многих волосы дыбом станут. А от лисину, кажуть, волосся можна пересадити тільки з раки. Але тоді твоїм мізкам буде прохолодно. Я абсолютно уверена в том, что западноамериканская, в том числе, помощь, они разве что продлят агонию. Хватит. Кончай мозгами скрипеть, балда. Но мы обязательно победим, потому что иначе и быть не может. Чё-то не уверенно, как ты говоришь. А вот эти вот все подачки, сколько бы их ни было, они не помогут. Біль в колінах тривоже. Колінвал допоможе. Потому что никогда нельзя воевать с Россией. А можна тебе на 2-3 трендюлінки? То, что взято с бою, то и наше. Это что, для детей так? Это сабелька. Навсегда. Навсегда дохуя долго получается.